Говорят, или есть э, какой-то снова-таки ознакомленный термин – журналистика – древнейшая профессия. Одна из древнейших профессий пытается нас притянуть еще одной <coughs> древнейшей профессии. Это неправда. Больше – это ложь. Журналистика – одна из самых молодых и современных профессий. <coughs> не было никакой журналистики в древнем мире. И в средневековье фактически не было никакой журналистики. Была литература были летописцы. Но журналистика в том виде, то, что мы сейчас подвязываем под журналистикой, ей и в мире до не лет, 200-300. А в Украине, я думаю, что если говорить о журналистике, о которой мы будем с говорить, то вот вы, может быть, есть по первое поколение, которое, ну, ладно, чтобы э, сказать, я там еще догоняю вас, по первое поколение, то, что называется действительно журналистикой. Поэтому я даже вот хотел первый слайд а, показать, как бы, скажем, что иллюстрировал, вот где мы сами находимся, а, в, когда речь идет о журналистике. Ну, вот, кстати, между прочим, довольно плохо возраст.